поворотные печи-камины. У современных печей есть интересная техническая особенность, которая сильно их выделяет на фоне многих других. Это поворотный механизм. Как он устроен? Как правило, у некоторых современных печей есть специальный механизм, который встроен в конструкцию топки. И если его активировать, то топка поворачивается. Поворачивается в разные направления, и это делает отопительный прибор универсальным. Соответственно, если вы располагаете его в вашем интерьере, он может выгодно смотреться в любом месте дома. Печка будет хорошо стоять и у стены, и в углу, и даже по центру помещения. Она сможет поворачиваться на 360 градусов. Какие конкретно есть поворотные печи-камины, узнавайте у наших специалистов pech.ru.